Я желаю вам удачи. Пусть у нас все сложится даже лучше, чем было на репетициях. Несколько минут до выхода на сцену. Еще есть время поправить прическу, макияж и справиться с волнением. При свете софитов все должно быть идеально. В этом году на звание «Мисс Ангарск» претендует 12 конкурсанток. Одна из них – Анастасия Минченко. Девушка много лет занимается танцами, но в таком амплуа на сцене впервые. Мне 17 лет, и вот, наконец-то я доросла. И могу принять участие в этом прекрасном конкурсе. Принимаю участие, потому что хочу получить такие эмоции, которые, наверное, в жизни у меня не было, и получить поддержку людей. Участниц конкурса «Мисс Ангарск» публика встречает шквалом аплодисментов. Образы, которые были представлены на суд зрителей, просто взрывают зал. Мэрилин Монро, Мадонна, Дженнифер Лопес, Леди Гага. Номера, костюмы соответствовать должна каждая мелочь. И по мнению жюри, с этой задачей девушки справились. То, что было исполнено на сцене, превзошло все ожидания. Юные конкурсантки впечатлили зрителей и членов жюри чтением стихов. Причем сделали это так проникновенно и трогательно, что у многих на сцене и в зале текли слезы. У меня место хватит всем. Давайте останемся добрее. Не будем видеть. В этот вечер участницы просто блистали. Спортивные номера от юниоров, дефиле в купальниках и вечерних платьях. По накалу страстей и роскоши этот конкурс красоты не уступал более статусным форматам. И, наконец, самый волнующий момент вечера – подведение итогов и награждение победителей. Без внимания не осталась ни одна из участниц – мисс фото, мисс зрительских симпатий, вице-мисс. Но корона и статус «Мисс Ангарск 2021» досталась лишь самой достойной. Ею, по мнению жюри, стала Анастасия Минченко. Нет, я абсолютно не ожидала победы, я очень волновалась и очень рада, что я выиграла. Юной «Мисс Ангарск» стала Арина Бебякина. Эту участницу, как исполнителя самых трогательных стихов, отметила и телекомпания «Актис», которая стала информационным спонсором конкурса красоты. Валерия Литвинюк, Елена Шелик, Олег Левченко. Местное время.